Так, вот Артем только что выпал микросхему, вот, ну, горячий просто. И обратите внимание, какие контактные площадки четкие, какие они четкие. Я покажу сейчас вам крупным планом, видите? Все четко. Артем сейчас зачистит вот этот вот компаунд и заводит контактные площадки, и новая микросхема припаяется без ошибок. Очень важно вудить, скажу, контактную площадку для того, чтобы, под ней очень часто серые пятаки. Серые контактные площадки. Если вы просто припаяете туда микросхему на сбрид, допустим, если вы спиливаете микросхему, то тогда будут у вас проблемы. Серый контакт, он никуда не денется, и он останется. И микро может просто не с первого раза припаяться по-настоящему. Либо может произойти непоправимое. Полоса наточек.